Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Хвала Тебе, наш Господь, за великие милости Твои, щедроты и долготерпение. Прости нас, Господи, и помилуй. Умоляю Тебя, Господи, пошли добрых свидетелей, миссионеров, христианам, язычникам, иудеям, мусульманам и буддистам, и всем возвести о любви Твоей. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Хвала Тебе, милосердный наш Создатель, Господь и Бог! Благодарю Тебя, Господи мой, за все Твои милости и щедроты. Благослови нас нести Святое Слово в этот мрак беспросветный, в этот ужас, где люди не знают Тебя, где живут, совершенно не помышляя о будущем, что ждет их после смерти. Прости нас, Господи, и помилуй. Прости и благослови. Аллилуйя. Тебя, Господи, славим. Услыши нашу молитву. Тебе, Боже, принадлежит хвала на сегодня, и Тебе воздастся обет в Иерусалиме. Ты слышишь молитву, к Тебе прибегает всякая плоть. Дела беззакония превозмогают меня, Ты очистишь преступления наши. Блажен, кого Ты избрал и приблизил, чтобы он жил во дворах Твоих. Насытимся благами дома Твоего, святого храма Твоего. Страшный в правосудии, услыши нас. Боже, Спаситель наш, упование всех концов земли и находящихся в море далеко, поставивший горы силой своей, припоясанный могуществом, укрощающий шум морей, шум волн и мятеж народов, и убоятся знамений Твоих, живущие на пределах земли. Утро и вечер возбудишь к славе Твоей. Ты посещаешь земли и утоляешь жажду ее, обильно обогащаешь ее. Поток Божий полон воды. Ты приготовляешь хлеб, ибо так устроил ее. Напояешь борозды ее, уравниваешь глыбы ее, размягчаешь ее каплями дождя. Благословляешь произрастение ее, вещаешь лето благости Твоей, и стези Твои истощают тух. Истощают на пустынные пажити, и холмы припоясываются радостью, луга одеваются стадами, и долины покрываются хлебом, восклицают и поют. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови и пошли добрых свидетелей Твоих, миссионеров, христианам, язычникам, иудеям, мусульманам, буддистам, чтобы все услышали слово любви Твоей, что Ты отдал Единородного Сына Своего за грехи людские. Хвала Тебе, наш Господь, слава Тебе! Боже всемогущий, спаси и помилуй народ Твой. Найди новые души. Господи, как внезапно Ты приходишь, и человек понимает, что ничего нельзя повторить и вернуть. Тебе, Боже, слава. Тебе хвала, честь и поклонение. Слава и благодарение. Во веки веков. Аминь. Благодарим Тебя, Христе Боже наш, яко насытилась и нас земных Твоих благ. Не лиши нас и небесного Твоего царствия, но яко посреди учеников Твоих пришелось и спаси, мир дай я им. Приди к нам и спаси нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Благодарим Тебя за милости Твои и долготерпение, Христе Боже наш. Коснись сердца правителей, устраши их. И, Господи, не допусти покушения на них, дабы издавали мудрые законы
и давали достойно прожить людям, дабы было еще уделять нуждающимся. Коснись сердец Владимира, Дмитрия, Дональда, Рамзана, Петра, Эрдогена и Амана. Хвала тебе, наш Господь, и слава! Честь и поклонение, слава и благодарение во веки веков. Аминь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови и пощади добрых служителей Твоих, благовестников, миссионеров, христианам, язычникам, иудеям, мусульманам и буддистам, чтобы все знали о любви Твоей, ибо все человеки – это Твое создание. Аллилуйя! Господи, слава Тебе, хвала Тебе, честь и поклонение, слава и благодарение во веки веков. Аминь. Благодарим Тебя, Господи, за эту возможность даже в этой пропасти ада быть. Сатана раздел людей. Спаси их от блудеяния, от всякой нечистоты. Коснись их сердец, не дай им погибнуть. Ибо Слово Твое, Святое Евангелие свидетельствует, прелюбодеи, блудники, табакуры, матерщинники, убийцы, воры после смерти будут брошены в озеро огненное. Устраши их, Господи, наставь на путь истины, ибо Ты умер за всех. Кровь Твоя пречиста очищает от всякого греха. Христос, Спаситель наш, слава Тебе. Помилуй нас, Господи, помилуй нас. Верующий в Сына Божия имеет жизнь вечную, а неверующий не увидит жизни, но гнев Божий пребывает на нем. Аллилуйя! Хвала Тебе, наш Господь, слава, честь и благодарение. Пойте славу имени Его, воздавайте славу, хвалу Ему. Скажите Богу, как страшен Ты в делах Твоих, по множеству силы Твоей покорятся Тебе враги Твои. Вся земля да поклонится Тебе и поет Тебе, да поет имени Твоему, Господи Боже наш. Придите и воззрите на дела Бога, страшного в делах над сынами человеческими. Он превратил море в сушу, через реку перешли стопами. Там веселились мы о нем. Могуществом своим владычествует он вечно. Очи его зрят на народы, да не возносятся мятежники. Благословите народы Бога нашего и провозгласите хвалу ему. Он сохранил душе нашей жизнь и ноге нашей не дал поколебаться. Ты испытал нас, Боже, переплавил нас, как переплавляют серебро. Ты вел нас в сеть, положил оковы на чресла наши, посадил человека на главу нашу. Мы вошли в огонь и в воду, и Ты вывел нас на свободу. Войду в дом Твой со всесожжениями, воздам Тебе обеты мои, которые произнесли уста мои и изрек язык мой в скорби моей. Все сожжения тучные вознесу Тебе, с воскурениями тука овна принесу в жертву волов и козлов. Придите, послушайте все боящиеся Бога. Я возвещу вам, что сотворил Он для души моей. Я воззвал к Нему устами моими и превознес Его языком моим. Если бы я видел беззаконие в сердце моем, то не услышал бы меня Господь. Но Бог услышал, внял глас умоления моего. Благословен Бог, который не отверг молитвы моей и не отвратил от меня милости своей. Аллилуйя! Богородица Дева, радуйся, обрадована Мария, Господь с тобою. Благословена ты в женах, и благословен плод чрева твоего. Яко родилась и Христа спаса, избавителя душам нашим. Царю небесный, утешителю души истинной, и же везде сы, и вся исполняя сокровища благих и жизни подателю, приди и селись в нас, и очисти нас от всякой скверны, и спаси благие души наши. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Ибо Господь прославляет целомудрие, стыдливость, чистоту жизни. Верующие во Христа отрекаются от земной жизни, они полезны на всякое доброе дело. Мы просим Тебя, Господи,
Ты позволил нам спуститься в это страшное ущелье тьмы, где люди не знают Тебя и собираются для блуда от всего, что не славит Тебя. Коснись их, обрати, помилуй. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Кроме Тебя нет иного Бога. Ты Бог, не любящий беззаконие, у Тебя не водворится злой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй. Господи, благослови. Благодарю Тебя, мой Господь, что даровал свободу молиться. Хвала Тебе. И научи нас ценить это благоприятное для спасения время. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Хвала Тебе, наш Спаситель! Честь и поклонение, слава и благодарение во веки веков! Аминь! Ибо нет иного Бога, кроме Тебя, Спасителя нашего! Аллилуйя! Спаси, Господи, и помилуй вопиющих Тебе. Ты наш Бог. Благодарим Тебя за все Твои милости. Благослови тех, кто ходит по истине Твоей. Благослови путешествующих. Сохрани их от всякой опасности в транспорте. Добрый ангел да сопутствует им, чтобы они взор свой направили к небу и помышляли о Тебе. Ты позволил нам проехать, Господи, тысячи городов со Словом Божьим, и мы знаем, как опасно быть на пути. Защити этих людей, сохрани их от всякого повреждения транспорта, от недобрых людей, похищающих все в пути и угрожающих, и от тех, кто должен смотреть за порядком, как они притесняют людей. Пощади, Господи, и помилуй. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Мы просим Твоей милости, Господи. Мы творение Твое, такое краткосрочное на земле. Жизнь – это одно мгновение. Помилуй нас, Господи. Хвала Тебе. Честь и поклонение, слава и благодарение во веки веков. Аллилуйя. Спаси нас, Господи, и помилуй. И укрепив шествование за Тобою, и сохрани семью, покажи, что хозяин в ней мужчина, а женщина должна слушаться беспрекословно, когда по слову Твоему хозяин ведет ее, и детям даруй послушание. Ты умер за всех, кровь Твоя пречистая соединяет людей. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного, помилуй меня. Аллилуйя! Спаси нас, Господи, и помилуй. Спаси и сохрани, защити и укрепи наследие Твое. Аллилуйя! Помилуй нас, Господи. Мы припадаем к Тебе, Спасителю наш. Сохрани наследие Твое. И церковь Твоя святая, православная, да возвысит голос по благовестию. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Ибо горе смеющимся ныне, их смех обратится в плач и рыдание. Аллилуйя! Помилуй меня, Боже, помилуй меня! Хвала Тебе, наш Господь Спаситель! Мы славословим имя Твое. Мы знаем, Господи, что Ты наш пастырь, а мы Твои овцы. Благослови нас. Спаси и сохрани. Защити и укрепи народ Твой. Аллилуйя. Боже, будь милостив ко мне грешному. Создавай меня, Господи, помилуй меня. Без числа я согрешил, Господи, прости меня грешного. И помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Колесниц Божиих тьмы тысячи тысяч, среди их Господь на Синае, во святилище. Ты, Господи, вошел на высоту, пленил плен,
принял дары для человеков, так, чтобы из противящихся могли обитать у Господа Бога. Благословен Господь всякий день. Бог возлагает на нас бремя, но Он же и спасает нас. Бог для нас – Бог во спасение, во власти Господа Вседержителя – врата смерти. Аллилуйя! Но Бог сокрушит голову врагов своих, волосатое темя закоснело в своих беззакониях. Господь сказал: «От Вассана возвращу, выведу из глубины морской, чтобы ты погрузил ногу твою, как и псы твои, язык свой в крови врагов. Видели шествие твое, Боже, шествие Бога моего, царя моего во святыне. Впереди шли поющие, позади играющие на орудиях, в середине девы с тимпанами. В собраниях благословите Бога Господа вы от семени Израилева. Там Вениамин, младший князь их, князья Иудины, владыки их, князья Завулоновы, князья Нефалимовы. Бог твой предназначил тебе силу. Утверди, Боже, то, что ты соделал для нас. Аллилуйя! Ради храма твоего в Иерусалиме цари принесут тебе дары. Укроти зверя в тростнике, стадо волов среди тельцов народов, хвалящихся слитками серебра. Рассыпь народы, желающие брани. Придут вельможи из Египта, Эфиопия прострет руки своих Богу. Царства земные, пойте Богу, воспевайте Господа, шествующего на небесах небес от века. Вот Он дает глазу своему глаз силы. Воздайте славу Богу, величие Его над Израилем, могущество Его на облаках. Страшен Ты, Боже, во святилище Твоем. Бог Израилев, Он дает силу и крепость народу своему. Благословен Бог. Аллилуйя. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Благодарим Тебя, Господи, за все Твои милости и щедроты. Продли еще мирное время, дабы многие могли найти Тебя, Христе, Спасителю наш, и принести покаяние, стать Твоими детьми. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Благодарим Тебя, наш Господь Христос. Милости Твои безграничны. Ты любишь творение свое, Господи. Ты посылаешь человеку все необходимое в изобилии. Слава Тебе! Прости нас, Владыка, и помилуй. Прости и защити творение Твое. Аллилуйя! Спаси нас, Господи, и помилуй. Слава Тебе, милосердный Создатель. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня, грешного. Слава Тебе, Господи, Боже наш, слава Тебе. Спаси нас, Господи, и помилуй. Спаси, сохрани и защити. Ты позволил нам, Господи, коснуться этого места, как темного ущелья, где люди, как черви, копошатся на дне в сплошной тьме. Все покрыто грехом, прелюбодеянием, изменой. Найди этих людей, откройся им, Господи. Слава Тебе, Боже всемогущий, и устраши народы, дабы искали Тебя. Ибо время Твоего пришествия приближается, и участь за гробом бесконечная. Ибо грешники будут брошены в огонь вечный, в озеро огненное, кипящее огнем и серою. И это смерть вторая. Пощади, Господи, народ Твой, найди новые души. Обрати их на путь истины, не дай им погибнуть. Сжалься, помилуй. Аллилуйя. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе!